Добрый вечер всем. У нас сегодня интересный такой вечер. Была и лирика поэтическая, была и такая суровая проза. Вот, как бы попробую совместить все это в некое такое одно месиво вот, сегодняшнего вечера. Начну со стихотворения «Осенняя любовь». Любовь осенняя, светла. В ней нет весны хмельное кружение, нет лета пламенного рвенья. Она прекрасна и мила. Она без споров и без слез на сердце бархатом ложится. Листвой в небесах кружится и тихо бродит меж берез. Средь серых стен, средь тусклых лиц, мазком гуаши желто-красной, она придет, и чья-то жизнь вдруг перестанет быть напрасной. Сейчас немножко из новых стихотворений. Я не верю в нелепые карты, что судьбу мне пророчат пустую. Я унылое, серое завтра разноцветным мелком разрисую. Петушков, леденцов голосистых заведу, как будильник на утро. Вату сладкую, тучек частицы раскидаю в небес перламутре. Средь дверей, переходов и лестниц шар воздушный, пузырь мыльной пены взмоет ввысь яркой радуги вестник и уныние радостью сменит. Стихотворение про таких себе девушек звезд эстрады там или неважно чего. Звезда, привыкшая к поклонам, не станет освещать пути. Она взошла над небосклоном, чтобы самой себе светить. Она прохладно и вальяжно на люд взирает свысока. Хвалить себя других обяжет, а нет, беда невелика. Как мотыльков на свет летящих она влечет, но нет тепла. Огонь похож на настоящий, но он лишь отблеск в зеркалах. Стихотворением о разных людях, которые считают себя неформатными, скажем так. У нас сейчас модно так. Какие же все мы разные, уникальные, непохожие, карие зеленоглазые, белые, чернокожие, видом своим, одеждою, прической, татуировками, шепчем настойчиво, вежливо, стреляем открытыми пробками. Видится мир одинаково. Вот и пестрим, выделяемся, но в мишуре ярко-лаковой любой из цветов растворяется. Станок. Станок. Все давно на потоке. Одежда, еда и грешки в стандартные тысячи окон глядятся пустые зрачки, такие же, как миллионы, где садик, работа и гроб живут беспросветно шаблоны средь серых бетонных углов. Им пойло штампуют заводы, их кормит конвейероход и кучка бездарных уродов для них на эстраде поет. Для счастья души все готово, свечей восковых легион. Лишь лики святые сурово взирают с фабричных икон. Врачуй мою душу, время, когда бесполезно спиртное, когда все попутные ветры приносят лишь брызги с моря, когда все
старые фильмы, залатать неспособны раны. Кинопленок пластырь фальшивый, клею криво под бинт экрана. Излечи мельканием чисел, кофе утренним, книг переплетом, там, где жизнь потеряла смысл, дай родиться звенящим нотам. Пару стихотворений о вере, мнимой или настоящей ли. Верь во что тебе хочется, верь, молись любым божествам или духам, срок, что вселенной отмерен тебе, переменить не по силам кому-то. Никто, запомни, никто и никак, ни дня, ни минуты тебе не прибавит. Взывай же к богам или духам, простак, но помни, что нет исключений из правил. Интересное стихотворение, свежее сегодняшнее, надеюсь, поймете. Жрецу африканского племени с работой повезло. Божественным провидением оправдает любое зло. Потоп — Мутабука сердится, чума — Мутабука грустит. И надо богатыми жертвами милость его обрести. Жрец никогда не бедствует, полон его живот, ведь там, где нет мудрости в сердце, Мутабука всегда живет. И последнее, наверное, на сегодня стихотворение. Теплые слова. Как мало в жизни теплых слов. Средь грязи, руганий и криков они основа всех основ, наследие творцов великих. Над мира пошлой суетой, над сонмом слов и фраз бездушных стоят незыблемой стеной слова, что греют наши души. Покуда кружится земля, сердец тепло не оскудеет. Добро и свет в твоих глазах кому-то душу отогреет. Спасибо, Риша.